Тусент. Край вина и любви. Таким он мне и запомнился. Кое-что в Боклере успело измениться. Осмотрись при случае. Сам во всем убедишься. Как по мне, Боклер всегда был такой сказкой. Рыцари, эльфские дворцы. Ты что, хочешь сказать, что мы чудные? Ты заблуждаешься. И в том клянусь я цаплей. За мою госпожу! Глион! Я поклялся, что убью чудовище! Один за всех и все за одного. Я вас всех перебью! Не будь я Мелькон де Пираш! За мою госпожу! Гильем, берегись! Я поклялся, что убью чудовище! Один за всех и все за одного. Славою я светлости! Я вас на котлеты порву! Кидаться на великана в одиночку не слишком рассудительно. Так ведь и любовь не знает рассудка, ведьмак. Ну, Гильем, какой же даме ты поклялся, что убьешь для нее чудовище, а? Прекраснейший из всех. Не хочет называть имени, так пускай не говорит. Я не знаю вас, господин, и вы не похожи на рыцаря, но обязан поблагодарить за то, что вы пришли мне на выручку. Этот трофей полагается вам. Странно.
Великаны обычно избегают населенных мест. Это не простой великан, а прославленный Голиаф. Говорят, некогда он был рыцарем, но нарушил свои обеты, и за это владычица озера обратила его в дикого гиганта и изгнала на гору Гаргону. То есть он спустился с гор. Пару раз в год голод выгонял его в долину. Голиаф убил множество пастухов, так что Гильем сражался с благой целью. Ну что же мы вот так стоим и болтаем в чистом поле? Я принимаю трофей, почему нет? Может, кто-то за него заплатит. А ты неплохо сражался с великаном. Ты уже дрался с чудовищами? Нет. В Тусенте мы сражаемся в основном с разбойниками, но я присягнул, что принесу даме моего сердца голову монстра по образцу славного Готфрида, укротителя великанов. Надеюсь, ты не станешь охотиться на бестию. Оставь это дело Геральту. Меня ждет другое испытание, а если Геральт желает заняться бестией, пускай знает, она напала снова. В излучине рядом с Куралиском река выбросила на берег тело. Там сейчас гвардейцы Дамьена де Латура ищут следы. Гвардейцы ищут следы? Поехали туда поскорей, пока они все не затоптали. Отправляйтесь. Я уведомлю ее милость, что Геральт уже прибыл. А после давайте встретимся на турнирных полях у палатки Гильома. И я сопровожу вас к княгине. Но пошла. Отважный парень этот Гильем. Пальмерин позаботился о его воспитании. Это его родич. Никак не привыкну к этой вашей рыцарской манере речи. Особенно, когда вы говорите то цветисто, то обычно. Мы странствующие рыцари на службе досточтимой княгини. Посему, когда мы выступаем от ее имени, мы связаны традицией. Нет никого. Должно быть, уже забрали. Подкованные сапоги, много следов. Княжеская стража. Пойдем посмотрим, куда они пошли. Они шли вдоль линии берега. Может, река выбросила тело на берег? Все, что приносит течение, попадает на эту отмель. Да. Сюда ужасно. У нас гости, берегись! Не будь я Мильтон де Пиранхира! Славою я светлости! Я вас на котлеты порублю! Их сюда запах крови привлек. Ищем дальше. Кровь.
Гвардейцы вытащили эти сети из воды и разрезали, чтобы достать тело. Я нырну, посмотрю, может, они что-то упустили. Шелковый платок, монограмма ДЛК. Скорее всего, принадлежал дворянину. Надо обыскать берег. След от лодки, которую толкали в реку. Гвардейцы вынули из сети тело, погрузили на лодку и куда-то повезли. Осталось понять, куда. Надо бы его осмотреть прежде, чем оно начнет разлагаться. Спросим завсегдатаев корчмы. Они наверняка смотрели за стражниками и знают, куда поплыла лодка. Сдается мне, у нас зрители. Удивлен. Местные еще своим внукам будут рассказывать про тот день, когда из сети вынули скромсанные останки. И вот еще что. Под водой я нашел платок с монограммой ДЛК. Тебе это о чем-нибудь говорит? Делакруа? Нет. Он стал жертвой бестии. Возможно. Ты хорошо его знал? Давным-давно мы были друзьями, но наши пути разошлись. Это был человек крайностей. Если называл кого-то другом, то стоял за него стеной. А если врагом, то шел до конца. И много у него было врагов? Да. Но что общего это имеет с бестией? Ты затронул чувствительную струну, Геральт. Воспоминания тех давних лет, к которым я не хотел бы возвращаться. Тогда вернемся к этому позже. Пойдем на постоялый двор. Вскоре я тебя покину. Я должен явиться ко двору. Ведь ты только вернулся в Тусент. Рыцарь досточтимой княгини не знает отдыха. Я думал, что не успею приступить к своим обязанностям, но вернулся вовремя. Когда смотришь тело, не забудь. Тебе еще надо предстать перед Анариеттой. Анариеттой? Досточтимой княгиней. Прости, я забыл. Между собой мы называем ее по имени. Но только не при Пальмерине. Он обижается на такую фамильярность. Не боится? Сюда заглядывают купцы, сборщики подати и сплавщики. Раз, два, три. Нигде в Тусенте не найдешь лучшие похлебки из рака. Чтобы разобраться с бестией. А что, у нас своих смельчаков не хватает? Хватает, но против бестии одной смелости мало. Клянусь честью, неужели повар как раз готовит паштет? Не иначе, господин де Пейрак-Пейран. Долго же мы вас не видели. Милости просим вас к столу. И вашего товарища тоже. Но ответьте, почему я не чувствую запаха похлебки из раков? Похлебки сегодня не будет, потому как раков нет. Вы, может, и не слышали еще, но я нашел сегодня в сетях мертвеца. Встал я чуть свет, как обычно. Смотрю, небо красное. Мы как раз по поводу этого мертвеца. Видите ли,
Человек, которого вы пригласили к столу, был призван сюда из чужеземных краев досточтимой княгини, дабы выследить и убить бестию. Мы пригласили к столу двоих, но поскольку господин де Пейрак Пиран темпераментом похож больше на зайца, чем на гончую, я так полагаю, что речь идет о другом госте. С кем имеем честь? Меня зовут Геральт. Скромный вы человек. Должно быть, мало общались еще с господином де Пейрак Пиран. Довольно меня подначивать. Геральт — мастер ведьмачьего цеха. И у него к вам есть вопросы насчет последней жертвы бестии. Тело я обнаружил. Солнце только всходило, когда я по своему обычаю проснулся, сел на кровати, посмотрел в окно. Гляжу, небо красное. Спрашивай, Геральт. Не то мы тут до зимы останемся. Было раннее утро, ты пошел проверить сети, и что потом? Вышел я из хаты, гляжу, Клянусь честью. К делу, добрый человек. Мы уже знаем, что ты нашел труп в сетях на раков. Потом-то что было? Ты видел кого-нибудь поблизости? Что-нибудь особенное, что привлекло твое внимание? никого не было. Только я. А особенного... Ну, Что ты увидел? Только если я еще раз услышу, что небо было красное, голова прямо на воде была. Глаза вытращены такие, язык синий наружу. А рядом в воде плавала рука. Ты хорошо рассмотрел останки? Я так перепугался, что побежал, что есть силы, в город. Вернулся с гвардейцами. Они там мне велели держаться подальше. Долго ловили эти куски. Сети мне порезали. До того там все запуталось. Мне надо осмотреть тело. Знаешь, куда его забрали? Его перевезли на лодке на другой берег реки. Потом погрузили на телегу и отвезли в подвал в Корво-Бьянко, чтобы держать на холоде. что? Корво-Бьянко — это вотчина барона Росселя. Если он узнает, что ему из винного погреба сделали мертвецкую, он собаками затравит. Пока вы были в отъезде, винодельня была продана с аукциона. Кто это был? Та женщина, которая вышла. Я не заметил, чтобы она входила. Это должно быть Линка, дочка кабачика. Погоди, Геральт. А то меня сейчас удар хватит. То есть, как винодельня продана? Не может быть! Ну, ни для кого не секрет, что барон по уши увяз в карточных долгах. Кредиторы в конце концов захотели вернуть свое. Княжеская канцелярия скупила все на корню, а Россель сидит теперь на содержании у брата в Виковаро. А я ведь говорил Росселю, что он доиграется. Сколько можно жить за прежние доблести? Кредиторы в конце концов сообразили, что обещания ничего не стоят. Такие времена. Современные рыцари — лишь бледные тени прежних героев. Правду говорят, что бестию наслали боги в наказание за упадок прежних обычаев. Значит, говорят, бестия — это кара богов? Рыцари отступают от давних обычаев. Прежде они были защитниками княжества, теперь они превратились в крохоборов. Как дам тебе сейчас! Пусть говорит. Княгиня торгует титулами и возводит в достоинство грешников. Мы свернули с пути добродетели, утратили милость богов, и боги наслали на нас кару. Не слушай этих бредней, Геральт. Он наверняка подслушал их у какого-нибудь уличного вещуна. По правде сказать, этих вещунов в последнее время высыпало, как у больного Чирия, и все твердят то же самое. А что еще о бестии рассказывают? Кроме того, что это божья кара. Люди не так глупы. Они видят, что бестия убивает только в дни святых покровителей. Какая придирчивая. Благодарю за гостеприимство, мне пора. Пойду осмотрю тело. Корво-Бьянко недалеко отсюда, у турнирных полей.
Просто не сходи с дороги. Наверняка не заблудишься. Ты не поедешь со мной? И правда, тебя же ждут какие-то обязанности. Какие-то. Еще до отъезда в Велен достопочтимая княжна оказала мне великую честь и в этом году назначила на роль зайца в большой игре во дворцовых садах. Увидишь меня в костюме, просто лопнешь со смеху. Меня так и подмывает спросить, в чем здесь дело. Ну, похоже, это долгая, запутанная история, без сомнения уходящая корнями в давние традиции. Всего доброго и удачи тебе, Мильтон. Сударь, с таким фасадом? Ну, я бы посоветовал. Так замени их рыбой какой-нибудь, хоть бы и окунями. Заменить раков рыбой? Помилуйте. А дальше что? Уксус вместо вина? Петрушка вместо тимьяна? Вы, северяне, хороший народ, только в еде ни шиша не смыслите. Не слыхал ничего интересного? О чем рыбаки говорят? Об одном Нордлинге, который раков от окуней не отличает. Давай-ка по делу. Да еще и в чужие дела лезет. Я разговоры клиентов не подслушиваю. И уж точно того, что слышу, повторять не стану. Покажи свои товары. Раз рыбацкой похлебки мне поесть не судьба, давай хоть в гвинт сыграем.
Думал, я все карты для Гвинта знаю, но нет. Это уникальное. На другой стороне подпись. Граф Монье. Приглашение на турнир. Интересно. Поцелуй пса под хвост.